Выставка IFA проходит в Берлине с 1924 года. Это крупнейшая европейская, да и мировая тоже выставка техники, технологий для дома, ну вообще потребительской электроники и бытовой техники. И у нее как раз такой формат. Сюда приходят обычные люди, обычные берлинцы с семьями, классами школьными. Она очень интересна именно вот пользователям бытовой техники, потому что они приходят посмотреть на то, какой будет наша жизнь далее. А еще это ярмарка тщеславия для мировых брендов, для производителей. Они здесь соревнуются в высокотехнологичности и показывают все самое интересное, самое лучшее, самое передовое. Ну поэтому и мы здесь. Пойдем посмотрим, что в этом году ведущие мировые производители бытовой техники показывают на выставке. Это Тостер, у нас много интересного. Подписывайтесь. Я вот сейчас держу в руках один из самых крутых беспроводных пылесосов в мире. Ну, мы же канал о домашней технике, да? Да, поэтому у нас такие игрушки. Смотрите, это новый Samsung. И здесь много интересных инноваций. Во-первых, здесь прокачали мотор, поставили ему новый мотор, который в итоге выдает какое-то там космическое количество оборотов в минуту, да, вот по вращению. А еще он обеспечивает в итоге мощность всасывания до 400 аэроватт. Чтобы вы понимали, такую мощность всасывания дают вот эти обычные проводные наши напольные пылесосы. Да, между прочим. А это беспроводной пылесос. Это ответ тем, кто все еще считает, что беспроводной пылесос какой-то дополнительный пылесос, вспомогательный, и для всей квартиры его не хватит. Хватит, потому что тут еще до 100 минут работы, между прочим. И это еще не все. Телескоп. Это вот прямо такая история, которая должна быть в пылесосе, потому что под разный рост постройка. Еще один момент. Здесь интеллектуальная система уборки. Она в чем заключается? В том, что пылесос реально распознает, какое покрытие он набирает. Это не просто авторежим, когда вот пол-ковер. Нет. Он именно распознает покрытие за счет сопротивления вот щетки и давления воздуха, да, изменения. Он подстраивается максимально либо под ковровые покрытия, причем под разные ковровые покрытия с разным ворсом, либо вот под линолеум, да, либо, ну, это не линолеум, это, наверное, ламинат. Вот, либо вот под такие какие-то не очень удобные для уборки покрытия, вот какой-то мат здесь, да. То есть максимально оптимизирует мощность, чтобы это и качество уборки поддерживало на высоком уровне, и это не мешало бы маневренности. Потому что, да, бывает, что пылесос вот так присасывается и неудобно с ним. А здесь, поскольку автоматически оптимизируется мощность, здесь этого не происходит. Вот я убираю, я практически не чувствую разницы, да, в автоматическом режиме, хотя у меня меняется покрытие. Это вот основные вещи. Ну, конечно, здесь полностью автоочистка, это предусмотрено. Вот про главное я рассказал. Samsung Bespoke AI Jet Ultra модель, она точно будет в России. И уже есть даже. Смотрите, Miele сделали новый вот такой пылесос для влажной уборки. И вот сейчас вот дама, она им пылесосит. Я не знаю, ей покажут, что как он по-другому работает, потому что у нее в руке сейчас этот модуль, и он очень тяжелый на самом деле, ну тяжеловатый, скажем так. А вообще-то это пылесос-трансформер, и он трансформируется, и этот модуль опускается вниз вот к насадке моющей, и тогда гораздо легче им убирать. И вот так. Yeah. Okay. Yes. Okay. So, dann kommt das hier. Они собирали пылесос, называется. Вот. Dankeschön. Вот. И вот так им убирать гораздо круче. То есть вы можете, в принципе, в зависимости от ситуации. Но нужна быстрая уборочка. Окей, не изменяйте конструкцию. А так вот, когда нужно по квартире походить, поубирать, это реально работает, это реально удобно. И фишка в том, что вы можете, в принципе, идти вот с любой нужной вам скоростью, потому что вот в таких пылесосах часто, ты немножко ограничен. Со скоростью ты должен, чтобы насадка нормально работала. А здесь нет этого ограничения, и ты такой по своей 100-метровой квартире со своим дорогим пылесосом Miele вот так вот гуляешь и убираешь. Ну или там домработница. Мировая премьера на стенде Bosch. Вроде бы обычный робот-пылесос. На самом деле и так, и не так. Дело в том, что Bosch сделали для него базовую станцию самоочистки
прямо вот здесь вот, ну не знаю, под раковиной, да, вот под мойкой. Пылесос там и хранится, он сейчас все уберет и заедет туда. Это современный робот, у него выдвигается все, что нужно, чтобы почистить в углах, ну и так далее, все как надо. Дальше он заезжает сюда. Здесь, ну давайте, пусть заедет. Здесь он очищается, самоочищается, то есть самоочистка полисборника происходит. Происходит мытье вот этих швабр, мопов, там горячей водой все это, да, сушка происходит. И, в общем, все современные технологии. Но смысл в том, что у вас грязная вода, она сразу уходит в канализацию. Смысл в том, что у вас, ну, когда нужна чистая вода, она сразу в контейнер добавляется, ну, автоматически. И более того, у вас нет вот этой вот огромной базовой станции, которую вы покупаете за 100 тысяч рублей, а потом еще вы с этим ведром с грязной водой вы идете и все выливаете. И думаете, что вы на вершине прогресса, да? Нет, на самом деле это не так, потому что вот он сейчас очищается там, здесь на базовой станции. Вот. Тут можно показать. Даже то, что я открываю мойку, не мешает ему, очистка продолжается. Ну и смысл в том, что вы, ну, максимально освобождаетесь от того, чтобы ухаживать за пылесосом, и от того, что у вас какое-то нагромождение в виде базовой станции в квартире. По-моему, отличное решение. Нашли еще одну World First разработочку для вас здесь на выставке IFA. Это вот такой вот девайс, ну это такой демо-образец, он немножко увеличен в размерах. Смысл в том, что ребята, когда у них робот-пылесос приезжает на базовую станцию, моет свои вот эти мопы, швабры, остается грязная вода. Что мы с ней делаем? Берем ведерочко, если у нас к водопроводу канализация не подключена, и выливаем. Здесь другая история. Здесь эту воду, ну, по сути, упрощая, да, кипятят, ну, реально кипятят. И получается, что пар уходит, а грязь остается. И вот этот пар, он дальше конденсируется и возвращается. Он остается в этой вот замкнутой системе и возвращается в бак с чистой водой. А грязь вы, ну, просто удаляете там из специального контейнера. Это первый момент. Второй момент. Вся эта история, она еще работает таким образом. Вот здесь вот закапало, что-то, значит, процесс идет какой-то. Таким образом, что если у вас, ну, дома в помещении, да, слишком влажно, то дополнительно влажность может, тут, видимо, тут совершенно точно есть осушитель, потому что там стоят вот эти теплообменники, то есть здесь просто встроили осушитель. И влага еще дополнительно забирается из воздуха, если у вас там она превышает, ну, определенные значения в воздухе дома. Да, то есть вот такой двойная такая история, интересная технически, и это увеличенный макет, а в принципе это выглядит вот как. Вот. Здесь, видите, интересуются люди. Вот так эта станция выглядит немного меньше в размере. Вот. 3i называется девайс. В принципе, мы здесь подумали, что с одной стороны, может быть, это что-то такое никому нафиг не нужное, а с другой стороны, может быть, в следующем году мы приедем на IFA, а тут уже вообще все мега-бренды будут с такими девайсами. Ну, типа, экологично и так далее. Как думаете, пишите в комментариях. Ну, все привыкли, что Dreamy лидеры в роботы-пылесосостроении, и вот очередное подтверждение. Новый робот Dreamy. Вот это реально интересно. У него механическая рука, которая не просто собирает ваши носки, кроссовки и раскладывает туда, куда вы укажете в мобильном приложении. Эту руку китайцы прокачали, и она многофункциональная. Здесь есть несколько насадок в комплекте этого пылесоса вот для этой руки. И вот с ее помощью он может убирать в труднодоступных местах. То есть рука заходит куда-нибудь в угол, куда-нибудь в другое труднодоступное место, по плинтусу и так далее. И все это пылесосится, все это убирается. Да, и потом дальше здесь есть Multi-Clean Station, станция самоочистки, и пылесос очищает и себя, и, собственно, вот тут те насадки, которые он использовал вместе с механической рукой. Ну, то есть прокачали именно функциональность этой руки. Кроме того, вот предметы, которые он может поднимать, они уже весом до 500 грамм. Если помните, Sara Z70 турборог, там, по-моему, 300 было максимум, здесь уже до 500. Еще он может преодолевать пороги, причем высотой до 6 сантиметров. И это могут быть даже ступеньки, да, то есть там 2 сантиметра, 4 сантиметра. Ну, то есть такой многосоставный порожек может быть. Это его не остановит в уборке. Плюс самоочистка мопов для влажной уборки при температуре 100 градусов. Наконец-то моющие пылесосы начинают по-настоящему мыть пол. В следующем году, нам сказали, Dreamy выкатит на рынок вот такую модель. Здесь
пар 160 градусов. И вы видите, насколько он мощный, этот пар. Да? Это не просто паровая швабра, это прям фигачить нормально. Кроме того, подача горячей воды 85 градусов. И все это вместе, все это в комплекте, что называется, ну, будем надеяться, реально отмоет пол. Так что теперь все те, кто не доверял моющим пылесосам, может потихоньку начать им доверять, потому что, ну, таким девайсом, мне кажется, и генеральную уборку можно делать. Продолжаем тему моющих пылесосов. В следующем году Dreamy обещает выкатить новинку – моющий пылесос, который может мыть ваш пол вот так вот с пеной. Ну, то есть качество мытья полов улучшается. Кроме того, он отлично собирает мусор. Ну, так говорят в Dreamy. Смотрите, мы прям это пробуем. И волосы, да, не зря здесь вот положили волосы, потому что мы моем пол с пеной, собираем мусор. И в итоге мы получаем пылесос, где не наматываются волосы, мусор собран, ну и пол хорошо вымыт, потому что использовалась моющая пена. Как вам такое? Пишите в комментариях. Главный краш на стенде Канзи – это, конечно, вот эта стирально-сушильная машина. Ее здесь называют Микки Маусом, но вообще-то это, да, мультивош, washer and dryer. Смотрите, смысл в том, что вы стираете по-разному разные вещи, когда и как хотите. 10,5 килограммов загрузка вот этого барабана, он только для стирки. А эти барабаны, они килограммовые и загружаются по килограмму в каждый. И здесь есть и стирка, и сушка. То есть какие-то небольшие вещи, требующие такого специального нежного ухода, детские вещи, нижнее белье и так далее, можно стирать здесь. Программы могут быть разные, то есть одновременно 3 разных программы может быть. Или, например, одновременно одна. Есть вообще программа мультивош, за 22 минуты стирка вот в любом из 3 барабанов или в 3 сразу. Кроме того, здесь есть автодозировка моющего средства. В общем, главная концепция, она как раз в том, что вы, ну, дифференцируете стирку, насколько это возможно, так, как вам этого хочется. Kanzi Multi Washer and Dryer на IFA. Ну, не знаю, вроде мыл сегодня кроссовки перед выходом, но если что, можно помыть и здесь. Офигенную просто вещь нашел здесь на стенде Kanzi, вот под Микки Маусом. Это не один продукт, это просто отдельный продукт. Это, наконец-то это сделали, стиральная машина для обуви. Она здесь со специальными щетками. Можно стирать сразу пару. Говорят, что можно стирать и кожаную обувь, ну и матерчатую. Есть разные программы. Можно выбирать степень загрязнения обуви, там стандартная или очень грязная. Более того, есть специальные программы реально для лоферов, для сникерсов, для белой обуви, для детской обуви. И это просто чудесно. Но, конечно, это надо все тестировать, смотреть, как работает. Тут такие, в принципе, довольно мягкие щетки. Я не думаю, что они вот прям как-то повредят обувь. Да, так все продумано в этом плане. Но, конечно, интересно было бы протестировать. Супер! Специальная стиральная машина для обуви. Такой прям must-have. Ну вот если Kanzi придумали маленькую стиральную машину для наших с вами кроссовок, то Мили не заморачивались. Не знаю, мне кажется, они на Алиэкспрессе посмотрели где-то это и просто наклеили свой логотип. Это такие мешки, да, для стирки обуви. Вот, так максимально бережно. Здесь есть еще всякие специальные моющие таблетки, сникер табс, они так и называются. Ну, типа, чтобы максимально бережно стирать обувь. В принципе, ну, как бы формат понятен, да, действительно, наверное, так. Тут еще, видите, такие всякие вот щеточки, ну, это как бы должно все отстирывать. Ну, то есть это вот так фиксируется все, да. Тут молния. Тут, значит, что-то еще. Как-то, может быть, это вот так? Нет. Я так понимаю, что вот сюда кладется вот эта таблетка, которая, значит, Snickers Tab. И дальше это все, видимо, бросается в стиральную машину. И вот так вот стирается. Ну, толк, наверное, есть какой-то в этом. И, может быть, даже это лучше, чем вот у Kanzi эта стиральная машина, потому что более бережно получается. Так, кроссовки в таком мешочке, и вроде как норм. А там прям щетки дерут ваши кроссовки. Ну, в общем, такое решение, я не знаю, оно в комплекте со стиральными машинами. Скорее всего, отдельно тоже, наверное, евро 200 стоит. Серия Haier X11, она продается уже в России, продаются стиральные машины. Я вам расскажу про стирально-сушильные машины. Здесь главная фишка в том, что в стандартном корпусе есть тепловой насос. Для стирально-сушильной машины это супер круто, потому что тепловой насос — это энергоэффективность ниже
энергопотребления, причем заметно ниже. Кроме того, это возможности для более бережной сушки, ну вот так, как может сушить отдельная сушильная машина. Здесь еще для этого есть, в общем, все технологии, все возможности. Во-первых, здесь есть технология антиспутывания вещей, потому что во время сушки они могут запутываться, и это неприятно. Так вот, здесь специальным алгоритмом барабана машина попытается эти ваши вещи распутать. Ну, говорят, что это успешно получается. Еще одна крутая опция — это режим Ultra Fresh Air. Если вы забыли вынуть вещи из машины после стирки, ничего страшного. В течение 12 часов они останутся свежими. То есть не будет неприятного запаха. Воздух плюс специальное вращение барабана алгоритм препятствует образованию неприятных запахов. В течение целых 12 часов можно не беспокоиться. Еще у стирально-сушильной машины есть ворсовый фильтр дополнительный. Обычно у таких моделей вот стандартных размеров их не было, и это было проблемой, потому что ворс, скапливался не там, где надо, скажем так, и это влияло на эффективность работы машины. Здесь эту проблему решили, теперь есть дополнительный фильтр, на котором собирается ворс, и это позволяет, стирально-сушильной машине работать лучше и дольше. Есть здесь, конечно, коннект со смартфоном, то есть всем этим великолепием, стиркой, сушкой можно управлять со смартфона. Еще Haier здесь поработал над дизайном. Посмотрите на них и напишите в комментариях, как вам они. Вот новые стирально-сушильные машины X11 Collection с тепловым насосом Haier. Новые сушильная и стиральная машина Miele — это прям новейшие модели, T2 серия, новая Edition. И здесь, кроме такой миленькой фишечки, вот такой, когда у вас дверца открывается просто прикосновением, ладно, так себе фишечка, честно говоря. Но здесь в стиральной машине, если вы заглянете в стиральный барабан, вы обнаружите, что нет вот этих ребер, которые, захватывают белье, захватов для белья, которые делают так, чтобы вещи там лучше перемешивались и так далее. Нет, Miele их убрали, сделали другой совершенно барабан, и они говорят, что это, делает стирку максимально бережной, то есть минимально при этом повреждаются вещи, и, собственно, вы можете дольше носить вашу любимую вещь. И цена, кстати, здесь уже обозначена. Вот на европейском рынке такая стиральная машина стоит 2699 евро. И чуть дешевле, на 100 евро, стоит стиралочка. Так что вот, готовьте денежки. Смотрите, это умная кастрюля, вот она, и умная сковородка. Они все коннектятся с варочной поверхностью Miele, но, как нам тут сказали, могут, в принципе, работать и без них, но тогда немножко функциональность меньше. В чем смысл? В том, что они коннектятся и с варкой, и с мобильным приложением. И вы, собственно, на самой сковородке можете задавать режимы ее работы, то есть, режимы разогрева, максимум, средний и такой минимум. Это все будет у вас готовиться. Вы будете в мобильном приложении наблюдать за процессом. Тут камеры нет, пока что еще, но имеется в виду, вы будете в курсе, что у вас что-то готовится. Когда блюдо будет готово, сковородка это поймет и отключится, то есть у вас ничего не сгорит. Да? Или вы из мобильного приложения можете тоже ее отключить. И то же самое с кастрюлей. Тут просто чуть больше режимов работы. Здесь, значит, какое-то активное кипение, не очень активное кипение, там больше, меньше и так далее. То есть кастрюля тоже контролирует весь процесс приготовления. Вы можете за ним следить через мобильное приложение. И плюс все это коннектится с варочной поверхностью, чтобы, если когда нужно будет, когда у вас блюдо будет готово, чтобы у вас все отключилось. То есть, по сути, вы задаете через мобильное приложение там какой-нибудь суп, и дальше уже вот она вам его готовит столько, сколько нужно по времени и по температуре, по интенсивности нагрева. Плюс, конечно, здесь вытяжка, которая, значит, тоже со всем этим законнектена. Вот. И она активируется, когда здесь что-то готовится и какие-то испарения. Вот еще хочу показать вам очень крутую тему на международном рынке. Это называется Hood and Hob. То есть вытяжка, которая встраивается непосредственно в варочную поверхность. Вообще тема не новая. Мне кажется, мы снимали это лет 10 назад, здесь тоже на IFA, но она сейчас получила такое второе дыхание, второе рождение, потому что, во-первых, технологии стали более совершенными, где-то можно что-то сделать более миниатюрное, да, и таким образом сделать так, чтобы это было более эффективно. И еще сейчас в Европе, да и у нас в России, это уже тоже видно, есть тренд на кухне
без верха, без верхних шкафов, без вытяжек, чтобы ничего не мешало, вот не давило на тебя. И вот эти решения, они созданы именно, ну, как бы для этого тоже. И это очень удобные в этом плане решения. Ну, технология довольно простая, есть варочная поверхность, она может быть, собственно, индукционная, электрическая, но здесь, конечно, это премиум решение, G800 горение, это индукция. Ну и вот так примерно может выглядеть отвод воздуха самой вытяжкой. В общем, такие решения, их здесь очень много, но это еще не все. Что мне еще нравится в этой варочной поверхности, так это то, что она не глянцевая. Это не глянцевое стекло, это матовое стекло. Она очень круто смотрится, ничего не отражается, нет вот этих пятен. И кроме того, эта поверхность, она, ну, защитой от царапин. Конечно, если будете вот так ключом делать, то поцарапаете, но если вот вы там двигаете кастрюлю, то у вас не будет вот сразу ничего поцарапано. Это G800, новинки от горения на выставке IFA со встроенной вытяжкой и матовая индукционная варочная поверхность. Ну вот, посмотрите, кстати, в продолжение матовой темы, вот как выглядит духовка матовая, и как духовка обычная глянцевая стеклянная. Здесь уже какие-то отпечаточки, а здесь ничего, хотя также на выставке она висит, также ее трогают и открывают. Но эта духовка, она интересная, я вам про нее расскажу. Но помимо вот этой истории с открыванием дверцы, этим уже никого не удивишь, но это удобно. Здесь еще интегрирована камера в потолок духовки. И духовка, она сама наблюдает за тем, что в ней происходит. И она контролирует процесс приготовления. Вы, конечно, можете на смартфоне все это тоже видеть, но тут смысл еще в том, что когда духовка понимает, что продукты готовы, там курочка запеклась, рыба, она сама прекращает приготовление. То есть не будет там дальше готовиться, у вас там есть время 20 минут, и она там прям все 20 минут шпарит. Если она понимает, что за 15 приготовилась, она приготовление остановит. То есть у вас точно все будет нормально готово, там не пережарится, не перепечется, не сгорит. Это вот такой прототип пока еще, как здесь говорят, но это вот уже те технологии, которые реально потихонечку входят в жизнь. Но есть еще другая серия духовок, сейчас расскажу про нее, это серия HI8. Тоже здесь можно открыть дверь вот так красиво. Что касается функциональности, здесь хороший парогенератор, то есть такой профессиональный подход к приготовлению на пару. Пар добавляется, если это автопрограммы, авторежимы, то пар добавляется там, когда необходимо и в тех объемах, которые необходимы. Есть air frying, приготовление горячим воздухом, конвекцией. И здесь противень специальный в комплекте, то есть это с минимальным объемом масла или вообще можно без масла. Смотря какие блюда, смотря что готовится. Есть здесь в комплекте термощуп и, конечно, автопрограммы. Это все тоже предусмотрено. Плюс здесь сам дизайн без ручек. Это модная тоже тема сейчас в Европе, да и в России уже тоже. Вот эти фасады кухонные без ручек. Конечно, это все коннектится с мобильным приложением. Можно любые настройки осуществлять, рецепты там есть, можно программы включать. Ну, в общем, полный контроль со смартфона. Вот еще интересный прибор на кухню. Такая многофункциональная печь. Смотрите, что она умеет делать. Здесь есть микроволны, здесь есть режим аэрогриля, здесь есть просто приготовление на гриле режим, есть размораживание, есть комбинированные режимы и есть режим поддержания блюда или пищи, приготовленных продуктов теплыми. Но, да, и для всех, почти для всех этих режимов есть еще набор автопрограмм. И для микроволн, и для аэрогриля, и для гриля отдельно. Но самый интересный, пожалуй, здесь режим ускоренного приготовления. Я вам сейчас даже скажу, какие цифры здесь есть. Ну, вот они говорят, что куриные крылышки готовятся там 5 минут, чуть больше, вместо 18, пицца 5,5 минут вместо 12, маффины 4,40 вместо 18, ну и так далее. Как это все работает и почему это все работает? Здесь в печи есть специальный противень, и он, как говорит Hisense, скажем так, аккумулирует, что ли, энергию микроволн и преобразует ее в тепловую, назовем это так. Я могу сейчас коряво сказать, но смысл в том, и получается, что быстрее происходит нагрев, из-за этого нагрев всей камеры, нагрев самого противня, и из-за этого продукты быстрее готовятся. Плюс здесь еще вот сама рабочая
рабочая камера, она из нержавеющей стали, имеет такую интересную структуру, фактуру. Я так подозреваю, что это тоже помогает быстрее разогреваться. С учетом небольшого объема, по сравнению с духовкой, например, вот это и приводит в итоге к возможности быстро готовить разные блюда. Вот такой интересный прибор. Я думаю, на маленькую кухню, если вот не хотите духовку, то вполне он может ее заменить. Alexa, open sesame. Вот так вот это все работает. Холодильники Liebherr, они открываются, если им говоришь «Сезам, откройся». Но это не главное. Alexa, close the fridge. И точно так же они закрываются. То есть, если вы взяли пивко у вас в руках, то у вас там в телевизоре сборная России, опасный момент у ворот, вы прямо с пивком несетесь и вот просто говорите «закрой дверь», и она закрывается. У вас не остается открытый холодильник. И это еще не все. Можно открывать холодильник, собственно, видимо, как-то вот так, да? Да, окей. Но этим уже никого не удивишь. И можно еще открывать холодильник из мобильного приложения, то есть с вашего смартфона. А вот это, кстати, интересная история. Так можно пугать домашних, потому что они могут не знать, что у вас такая функция. Такие все время открывается холодильник. Что такое? У нас дома полтергейст, что называется. А это вы так безобразничаете. В общем, смысл в том, что холодильник открывается уже голосом и закрывается, что на самом деле важно. Это стенд Liebherr, такая у них тут тоже мировая премьера. Наконец-то это сделали. Наконец-то холодильник выдает не просто воду, но газированную воду. Это стенд Dreamy, собственно, холодильник Dreamy. Причем газировка может быть 3 степеней газирования. Это можно выбирать. Не просто там вот какую холодильник захотел, газировку, такую и налил. Нет, такую газировку, какую вы захотели, такую он и налил. Это очень круто и очень расширяет эту всю историю, да, с холодной водой. Не просто холодная вода, но вот еще такая газировка. Смотрите, дальше. Вот он, баллон с углекислым газом. Естественно, это будет фирменная история Dreamy, она будет стоить определенные денежки и так далее. Да? Но зато смотрите, какой кайф. Это не все. Здесь есть еще зона свежести. Она прокачанная, опять же. Смысл в том, что здесь понижается уровень кислорода. То есть окисление продуктов таким образом гораздо меньше и увеличивается срок хранения. И тут уже более-менее привычная история. Это мультифункшн. То есть вы можете здесь устанавливать определенную температуру, создавать условия для хранения разных продуктов. Тут от мягкой заморозки до 0 градусов и до легкой плюсовой температуры. И, собственно, примерно то же самое здесь. Главная фишка холодильника – это, конечно, газировка. Осталось здесь еще вырез сделать для 3 или 5 копеек. Кто понял, тот понял. Есть новости в сегменте посудомоек. Haier запартнерились со стартапом, который предложил использовать для антибактериальной обработки рабочей камеры внутри и посуды не ультрафиолет, а просто LED излучение. Видимо, не просто излучение, так как оно все-таки имеет антибактериальный эффект. Я пока не до конца понимаю, как это работает, но есть вот такие новости. И это все работает при температуре 45 градусов. То есть не используется ультрафиолет. Почему не используется? Потому что, как говорят в Haier, он плохо влияет на пластик, например, да, там желтеет, портится. В общем, LED-излучение для антибактериального эффекта в посудомоечных машинах. Это, конечно, нужно тестировать и смотреть, как это работает, но идея интересная. Это еще не все. Здесь у Haier в посудомоечных машинах для улучшения, собственно, качества мытья, есть разные фишечки. Добавили ребята разные фишечки. Вот эти вот распылители воды в верхней третьей корзине, не было такого, я не видел. И они интересно очень работают. Они, то есть, добавляют вот сюда воду, в эту плоскость. То есть столовые приборы или какая-то утварь, типа половника. Это все, лучше, видимо, лучше моется. Правильно, больше воды, лучше моется. Плюс Haier прокачали распылители воды. Что еще в посудомойках прокачивать, да? Вот ультрафиолет
заменять на LED и прокачивать распылители. И они тоже работают более эффективно. Рабочая камера большая, вместимость посудомоечной машины тоже большая. Здесь, по-моему, чуть ли не 11 комплектов, 16, не 11, а 16. В общем, новинки, новые посудомойки Haier с технологией такого обеззараживания не ультрафиолетом. Наконец-то решили главную проблему в кондиционерах, когда кому-то слишком холодно, кому-то недостаточно холодно. Этот кондиционер, он разделяет потоки. Ну, то есть вы выбираете температуру, которая всех устраивает, и дальше у вас потоки воздушные могут быть разнонаправленные. Один, например, влево более мощный поток, а в другую сторону поток, наоборот, менее мощный, более спокойный. То есть кому-то нужно больше прохлады, а кому-то хватит меньше, и вот это все обеспечивает кондиционер. Он разводит потоки на 126 градусов, да, могут быть разведены потоки, ну и таким образом максимальный комфорт для пользователя. Вот такое решение, такие разделенные жалюзи, вот так это выглядит. Первый в мире такой кондиционер. Здесь еще Fresh Air, кстати, свежий воздух тоже подмешивается. Так, ну что, умный дом пробрался даже в детскую. Немцы Bosch придумали вот такую умную колыбель, умную люльку. Смысл в том, что у вас лежит здесь ребенок, он такой недовольный немного, как-то не очень нравится здесь лежать. Вот, он у вас лежит, а вы с помощью вот этих камер и вообще датчиков можете на смартфоне, собственно, за ним наблюдать, как он лежит, что с ним и так далее. Более того, если вот умная люлька понимает, что, например, ваш ребенок как-то там укрылся с головой, как-то вот перекрыты у него дыхательные пути, он вам немедленно сигнализирует. Вот такая функция есть. То есть, типа, родители, спасайте ребенка, и все у вас окей. Есть информация, что даже здесь возможно отслеживание там частоты сердцебиения ребенка, да, ну какой-то такой контроль. Кроме того, контроль сна. Если люлька понимает, что ребенок проснулся, что он плачет, начинается автоматическое такое укачивание его, да. Ну, то есть вот такие моменты. В принципе, я думаю, многие родители захотели бы себе такого умного помощника в дом. А вы напишите в комментариях, как вам. Ну что, как я люблю говорить, вы все видели сами. Пишите в комментариях, какая техника, какие бренды зашли вам больше всего. Я честно скажу, за 40 часов съемок у меня уже все перемешалось, и я даже выделить не могу что-то такое мега крутое для себя. Ну и насмотренность у меня, конечно, огромная в этом плане. Так что вся надежда на вас. Реально, я очень жду ваших комментариев с мнением о том, что мы вам показали. А мы постарались показать вам реально все самое крутое на выставке IFA 2025. Но могу сказать, что в контексте искусственного интеллекта и его внедрения в бытовую технику нет явных лидеров. Все примерно вот на одной линии. Нет бренда, у которого был бы какой-то продукт прям мега крутой, а остальные бы отставали. Все реально на одной линии. В общем, ждем ваши комментарии. Ну и говорим auf Wiedersehen, IFA 2025. Надеюсь, до встречи в следующем году. Это Тостер. У нас много интересного домашней техники. Подписывайтесь.